Обреченный у тебя вид. Все потому, что тебе хана. Я только что вышел с закрытого показа Uncharted 4. И, ну вот просто поверьте, то, что вчера, чем закрывали пресс-конференцию Sony, безусловно, прекрасную, да, вот этот крышесносный отрывок, который выглядит лучше, чем, ну, любая игра сейчас на рынке, на выставке, очередная игра будущего, как я люблю говорить, как некогда был Uncharted 2, это не идет ни в какое сравнение с тем, что происходит в сцене дальше. После того, как Дрейк пронесется вот по этому мосту, там пробивая собой различные препятствия, после этого начинается реально 15 минут просто беспрерывного, отборного, изобретательного, крышесносного экшена, который при этом полностью завязан на геймплее. Oh, crap, crap, crap! Coming through! Дрейк, вот пролетев какое-то время над водной гладью, после этого оказывается на земле, его начинают тащить за этими грузовиками. Он попадает в месиво из грязи, кувыркается в нем, грязь там по физике к нему липнет. Он по колено в этом говне, там еще как-то кувыркается. Естественно, в этот момент отовсюду на игрока накидываются враги на мотоциклах, на джипах. И вот из этого положения, там, держась просто одной рукой за веревку, прицепленную к автомобилю, он начинает отвешивать хедшоты, постепенно пытается забраться на автомобиль. В какой-то момент Дрейк изображает воднолыжника, то есть он пытается за этим автомобилем встать вот на веревке и удержаться на ногах. Это выглядит безумно живо, по-настоящему, потрясно. То есть, ну, словами реально не описать. Все это просто дико разнообразно, с постоянными сюрпризами, какими-то мини-сценками, с кучей деталей. Естественно, в какой-то момент он перелезает на грузовик, там вот начинается механика, очень похожая на то, что было в Uncharted 3, но с гораздо большей детализацией, с новыми фишечками. То есть Дрейк, очутившись на грузовике, расстреливает всех налево-направо, перепрыгивает на другие автомобили, сворачивает шеи водителя, выкидывает их из авто, все таранятся с друг другом, постоянно что-то взрывается, что-то падает. Словами происходящее достаточно сложно описать. Во все это еще вмешивается его брат, да, который по сюжету играет одну из ключевых ролей. По сюжету Дрейк, он из Елены завязал вообще со всеми приключениями, остепенился. И вот появляется его старший брат, который обратно его втягивает в безумные приключения в духе Индиана Джонс. Hey, brother! Get closer! I'm trying! Даже в такой высокоскоростной погоне проскакивают отношения между героями. Выглядит это так: Дрейк едет на джипе, к нему подъезжает его брат на мотоцикле, и они синхронно говорят: «Прыгай ко мне». Ну, то есть, типа, старший, младший брат, все тоже это обыгрывается. Okay, hop on! Sam, get in the goddamn car! I'm faster! Stop arguing! Короче, это замечательная игра. Естественно, там по ходу миллион шуток, миллион подколок. Все наполнено жизнью. Просто каждый сантиметр вот этого экшена, безумия. Какие-то постоянно там гражданские автомобили попадают в эту мясорубку. Wait! Don't worry, I got this! I got this! I don't got this! Holy shit! Ну, что тут сказать, это Uncharted. Он всегда был таким, но в этот раз они как бы пошли еще дальше. Закономерно. Молодцы. Просто постоянно раздвигают границы сознания. Watch out! Oh, shit! Ну и там можно бесконечно рассказывать то, что происходит дальше, потому что это нифига не конец. Естественно, Дрейк попадает в аварию, его машина загорается. Он пытается вылезти из этой машины.
Вот они уже с братом едут на мотоцикле, камера смотрит на них спереди, и в этот момент их настигает тот злосчастный броневик с пулеметом и начинает крушить все подряд. Они выруливают на территорию порта, там просто начинают летать контейнеры во все стороны. И все это с огромным количеством ярких моментов. В общем, слов нет, одни эмоции, брызгать слюной можно во все стороны бесконечно. Это определенно, если не лучшая, то одна из лучших игр выставки, наряду с Deus Ex Mankind Divided. После них очень тяжело смотреть другие игры, но я все-таки пойду. See, you two made it out okay. Way better than okay. We found Libertalia. What are you? Libertalia. Seems Avery founded the legendary pirate colony. It's more of a pirate utopia, really. Ну а если серьезно, на самом деле очень здорово прошла презентация. Игру представляли лично Нил Дракман и Брюс Стрелли. Те самые великие, уже без привлечения, люди, которые сделали первый, второй Uncharted, Last of Us, теперь делают 4-й. Снимают фильм по Last of Us, видно, что очень замученные, но по-прежнему дико креативные, полностью отдаются процессу, и очень приятно за этим наблюдать. Что интересно, во время презентации действительно они вживую играли, сидел лично Нил Дракман, и это была не запись, некоторые пути они избирали другие во время погони, не те, которые на конференции показывали, и выяснилось, что броневик едет вроде как даже по АИ за героями, то есть ты там свернешь куда-нибудь в какой-нибудь переулок, он там за тобой туда, или на пересечение тебе выдвигается. То есть, понятно, многие моменты заскриптованы, но при этом свобода есть. И, в общем, это делает по-прежнему Uncharted Uncharted. Это очень живая игра, сфокусированная, направленная, узкая, но все-таки песочница. Where the hell are you going? You're the one who said just head down. Jesus, coming through. Oh, this was really a great idea, Nate. Do you want to drive? Ну и интересно, они рассказывали, как в игре все-таки появился этот эпизод с погоней на веревке, да, в грязи. Они уже говорили, что веревка очень важная механика новой игры. Они же показывали во время первой презентации, что с помощью нее можно перепрыгивать с одной скалы на другую, в полете прыгать на врага. Ну, то есть они сделали веревку, которая работает по физике, и всячески ее внедрили в самые разные места, в геймплее, в постановочных сценах, не в постановочных сценах, в экшене. И они рассказывали, как у них появилась, собственно, эта идея. Дело в том, что в игре теперь есть эпизоды поездки на джипе, такие полноценные, когда у тебя большая карта. И, собственно, они подумали, что у нас есть такая большая механика с джипом, большая механика с веревкой, почему бы их не объединить. И это далеко не единственное нововведение, да, там еще вертикальный экшен, и еще есть то, о чем они сказали, мы не говорим. Будет еще несколько важных геймплейных механик, которые распространятся вот так же на всю игру, перемешаются там с другими, будут постоянно подаваться под разными соусами. Круто, то что Uncharted 4 это не то же самое, это то же самое в 10 раз круче, еще вширь, в глубину. Это очень живая игра, потрясающий приключенческий экшен. Определенно одна из лучших игр выставки, если не лучшая. Опять впереди планеты всей, это, я говорю, игра будущего. Hey, Nate. Yeah? We can never, ever come back to this city. Add it to the list. Whoa, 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 watch it! Really? You got a 4x4, go around. На этом все. Спасибо, что смотрели. Подписывайтесь, если еще не сделали. Ставьте лайки, если понравилось видео. Эмоции. E3 продолжается. Масса материалов с нее. Я уже забыл, когда мы нормально ходили, спали, потому что мы все время бегаем. Если не снимаем, то смотрим игру, а если не смотрим игру и не снимаем, то закачиваем видео или делаем еще что-то, постим в Твиттер, на сайт. Туда заходите, там впечатление появляется раньше. Увидимся. E3 в этом году просто фантастическое, лучшее за годы.
Короче, выплеснул все накопившиеся эмоции. Ну, а тебе ни хера не светит.